Вы на канале Света Манта. Сегодня мы будем жарить сосиски на огне. Жарят сосиски моя сестра. Если вы еще не подписаны на мой канал, подписывайтесь. Если не хотите пропустить ни одного нового видео, нажимайте на колокольчик, он под видео. Еще есть интересный канал Настя. Канал моей сестры. Это канал моей сестры. Ссылочка будет в описании. Они еще у нас не готовы. Одень мои перчатки. На, одевай перчатки. Костер пошевели. Сейчас я костер пошевелю. Мы его разжигаем недолго, быстро, потому что тут солярка и масло. Но солярка, я вам скажу, она пахнет вкусно. Сейчас вечер. Сейчас вечер, я не помню сколько время. Часов 6 есть. Мы, как понимаете, в лесу. Не дома. Не на веранде нигде. Это сестра. Всем кисам пис, да? Что ты сказала? Всем кисам пис. Пис. Ты сказала пиз. Я сказала всем кисам пис. Есть такая пословица. Ой, нет, не пословица, в каком-то фильме было. Всем кисам пис. Тебе кажется, на сосиску упадет у нас. Угу. Падает. Давай заберем меня на пакетик сейчас. Да потом... У нас одна сосиска падает. Что сюда? Она у нас упала почти. Потому что Настя втыкнула так. Воткнула, не втыкнула. Ой. Давай кладем мешок, он расплавится. Давай. Немножко. Вот наши сосисоны. Дайте, убери, он что, проправил тебе куртку? Где? Вот дура. О, прожег. Не прожег. Смотри, еще раз хочешь. Вот, уйди. Вот, смотри. Вот. Ну ничего. Убери теперь краску эту. Такую краску. Вот эту, с кончиков. Так, теперь выкладывай. Только он сейчас, он прожигает вон все. Ну и что? Подожди, ты еще нельзя. Вот наши сосисечки. И вот костер. Я тебя убью. Вот, видите, у нее шапочка такая. Ну, долго еще. Они так выглядят аппетитненько. Твоя вот это. Я сейчас еще А две мои? буду жарить. Я еще буду жарить пока. Эй, ты себе самую первую, ну ладно. Так я же жарить еще буду. Эта сосиска нам напополам. Какая? Вот эта. Все, не прожигайте. Остальные две мы еще поджарим. Потому что они как-то не Пока очень не жарятся. готовы. Да. Так, положи их. Вот здесь. Лес, темнот. О, кстати, подаем еще елочку. Такая маленькая, стройненькая. Никого тут нет в лесу, кроме нас. С папой. С папой. Но мы не одни. Только не давай следи. Следи. Слежу. Не пускай туда шерсти какой. Не буду.
Одна у нас сосиска уже готова. Вот это лежит. Бабах. Надо там жарить, где угольки. Съели вот эту? Нет, мы вот её она. готовили. Вот, А чего вы хватать. оставили? А чтоб... Теперь мы сейчас остудим, а то плавится пакет. Да. Короче. Проплавится сейчас. Все, у нас все готовы. Ешьте тоже. А тебе мы еще. Я не хочу. Так, К нам закрой плывет пока. дым. Плывет. Плывет. Света, вытащи у меня шишку из ботинка. Без жопы. Какая шишка. Давай. Какая-то тут шишка. Я в костер бросил. Нет, тебе их нельзя. Загорятся. Пап, скажи, что ты извини. Он сейчас сосиски. Встаньте. Ешьте. Остужаем. Остужаем. Сосисочки. Стой ты на месте. Не надо. Там дым. Убери, у тебя руки такие холодные. Не холодный. Холодные, а у меня вообще горячие. Да у них холодные. У меня? Да. У меня... Вот у меня они теплые. Так, на. Шампур. Надеюсь, он мои не Так, прожгет. Вон оттуда. Вот такие сосиски. Вот 3. Эй! на тебя центр не рассчитывает. Уйди оттуда, я сказал. Так, шампур мы пока воткнем. Вот они такие вкусненькие, аппетитненькие. Так. Держи, они здесь шлиф. Вот они. Вкусненькие такие. Вот. Горячо вообще-то. Вкусно? Да, они на вкус как мясо. Такое. Маринованное такое. Или как угольки видишь, да? М-м. Давай, пап, кушай. Возьми, мы так не съедим. Нет. Чтобы это трансляция. На улице очень холодно. Суровая зима. Бери свою сосиску. Эй, Ну ладно. убери эту. Нет. Убрал рожу оттуда. Ты дурак. Я не буду это уже. Оставим домой. Угу. И шампур туда положи, пока что. Да, шампур. Вон тут дырочки есть, то слышать все может. Да, держи. Дайте я шампур. Всем пока, мы поехали домой, пока.